Машина 2011 года выпуска, двигатель Г4 КД, пробег на нем реальный 96 408 километров. Ну что, вот только что сняли голову, видите, даже еще масло с антифризом. Ну, как всегда, второй, третий, ну что, четвертый, вот они, красавцы. Там уже смазочку механик нанес, маслом промазал, так что вы не думаете, что это грязь или что-то, чтобы не заржавел, потому что блок был помыт, продут, и чтобы не было окисления, его человек предварительно смазал маслом. Итак, народ, прям все на скорости, пока не остыло. Чик, смотрите, палец вошел, чик, дымочек пошел. Ставили, теперь надо шевелить, да, пока остывает, чтобы... Ну и вы берете внешнее кольцо, вот видите, его сгибаете, куда нагнется домиком. Вот этот домик должен смотреть на пружину. Компания Zapkia, всех с наступившим новым 2019 годом и с прошедшими праздниками. Сегодня 7 января. Вот пришла к нам в ремонтик машинка, учитывая все пожелания. Итак, машина 2011 года выпуска, двигатель 2-литровый, Г4 КД, пробег на нем реальный 96 408 километров, в одних руках. Хозяин ездит. На вопрос, как давно, он говорит, с момента покупки с 2011 года, чуть-чуть только на работу, но беда все равно пришла, мы сейчас с вами его заведем. Чуть газку дайте, пожалуйста. Ну, не надо иметь слуховой аппарат, чтобы услышать этот стук, поэтому будем с вами этот двигатель чинить. Что ж, итак, смотрите, вон тут у человека стоят диодные лампочки в ближнем свете, ну, это так, отступление. Это сделано для охлаждения лампочек, так как диоды греются, вот видите, с двух сторон нужно отводить тепло. Что ж будем делать? Мы с вами снимем двигатель, снимаем его обычно вместе с коробкой в сборе. Кому как нравится, длинные, короткие видео. Вот недавно человек звонил, хотел привезти двигатель, говорит, что он стоит в сервисе, где технология немножко по-другому. Они сперва снимают голову, а затем снимают сам двигатель, выдергивают его вверх. Не вижу смысла в такой нудистике. Поэтому мы сделаем как обычно, просто опустим его вниз. Необходимо будет отключить электропроводку и открутить опоры двигателя. Поэтому сейчас выполним и встретимся уже, когда наш двигатель с вами будет стоять на столе. Ну что, народ, сняли мы двигатель наш, машинка наша отправляется на парковку, проветриваться, окна закрыты, а мы с вами приступим к разборке двигателя, анализу того, что случилось внутри на 96 тысячах. Машина полноприводная, из такого бывает, но вот здесь такого не было, что привод закисает. По-разному люди ведут, кто-то выбивает, кто-то спиливает. Здесь вышли нормально, поэтому тут показывать это не будем. Посмотрим с вами чисто разборку самого двигателя, проверим все внутри. Ну что, коллектор мы открутили, вот он снимается. Видите, вот так это все выглядит. Как я говорил, в сборе с топливной рампой. Вот он наш с вами. Ну-ка, давай посветим, Михаил. Посмотрим, что там есть. Ну да, даже не очень масляный, рабочий такой. Нагарчик есть, но бывает такое, что снимаете, видите, как все, клапана, направляйки, все в масле. Ну тут, смотрите, все добротно. Поэтому приступаем к дальнейшему разбору двигателя. Сейчас снимем стартер, снимем генератор и снимем клапанную крышку. Клапанная крышка вот по периметру закручена на болтики. Мы ее снимаем для того, чтобы нам открутить голову. И надо будет снять, вот она, помпа наша. Сейчас сделаем и встретимся с вами. Так, смотрите, уже моторчик остыл. Пока он собран, промерили зазоры. Напоминаю, если кому берется усредненное значение, по впуску 0,20, по выпуску 0,30. Здесь все в норме, зазоры в порядке. Соответственно, с головой, в принципе, кроме маслосъемных колпачков, делать ничего не надо. Ну, колпачки поменяем, все-таки сотка, и клапана притрем. По ГРМу, смотрите, натяжитель прям только-только
поэтому тут уже на личное усмотрение хозяина автомобиля. Хочет — поменяем, не хочет. В принципе, еще 50-60 тысяч смело на этом цепях можно будет прокатиться. В общем, сейчас какой путь? Нам надо будет с вами разобрать голову, открутить болты ГБЦ и снять ее. Итак, ребят, все крепится как на бензиновых двигателях на 10 болтах. Вот они, видите, здесь в шахтах. Есть одна характерная особенность. На всех болтах, кроме вот этих двух, шайбы несъемные. Вот здесь вот на крайних, вот здесь вот он стоит, шайба съемная, потому что здесь, видите, плоскость рабочая распредвала, и он, если здесь сделать дырку под шайбу, он просто тупо не пролазит. Поэтому вам надо открутить, шайбочки достать, не забыть об этом. Если будете заказывать, их в принципе обычно новыми не заказывают. Заказывают 8 болтов, они идут с одним номером с несъемной шайбой, и 2 болта идут с другим номером, они идут без шайбы, но по сути это одно и то же. Номера болтов мы вам при сборке покажем. Ну что, вот только что сняли голову, видите, даже еще масло с антифризом. Ну, как всегда, второй, третий, ну что, четвертый, вот они, красавцы. По прокладочке там видно, что она не свистела. Смотрите, ну а первый цилиндр, как всегда, живой. Сейчас какой у нас этап с вами? Мы теперь наконец-то отсоединяем коробку от блока. Не откручивали ее специально для устойчивости двигателя. Ну, кто-то цепляет на вертолет, у нас он тоже есть, нам так удобней. Открутим, перевернем, снимем поддон с вами и посмотрим на состояние коленвала и вкладышей. Ну и, соответственно, что сделаем? Вытащим поршни и посмотрим уже на сами поршни, на кольца, на них, что с ними. Ну вот, поддон мы сняли, смотрите, заборничек чистый, ничего такого тут прям нету криминального. Поэтому сейчас продолжаем снимать постель коленвала нижнюю и посмотрим, что с вкладышами. Ну что, народ, смотрите, разобрали. Вот оно, маслица еще, но уже чуть это протерли. Смотрите, ну вкладыши просто фантастические, выработки вообще не видно. Ну как бы есть, но в общем минимальное. Колено тоже без задиров, без всяких там прикусов, закусов. Подержи, пожалуйста, свет. Смотрите, полукольца тоже в порядке. Кто не знает, от осевых смещений. Вот. Ставится здесь на третьей шейке коренной, стоят, не дают коленвалу смещаться. Смотрите, здесь тоже все. Ну, в принципе, что могу сказать? Хорошее масло, наверное, доброкачественное использование машины. Ну, сами понимаете, 2011 года, сейчас на дворе 19, 8 лет, 96 тысяч пробег. По, там, не знаю, 10 тысяч в год, это даже вообще просто ни о чем. Можно сказать, заводил и прогревал. Но, как видите, исполнение цилиндров оставляет желать лучшего. Поэтому мы вот сейчас с вами, ну тут тоже все чинно-благородно. Сейчас достанем поршня, ребят, посмотрим на задиры боковые, посмотрим на состояние колец маслосъемных, компрессионных. Все равно они будут новые, но посмотрим на сотки, что вообще с ними случилось. Ну что, вот смотрите, они разложены по порядку. Первый, второй, третий, ну и четвертый. Задиры идут, подержи, пожалуйста, по кольцам. Смотрите, компрессионные вообще нормальные, они шевелятся, там прокручиваются. А вот маслосъемные залегли, не знаю, ели масло, не ели. Но вообще, во-первых, там, конечно, у него не такой ход на них, как на компрессионных. Но, тем не менее, они должны шевелиться, они стоят мертво. Они вообще вон все в нагаре, в масле. Ну, это устройство такое, скорее всего, из-за наборности. Но там посмотрим. Ну, по цилиндрам я уже вам показывал. Вот они идут. Задирчики. Хотелось бы сказать, что поршня здесь прессуется на горячую, греется палец, и он заходит в шатун. Когда выпрессовывает, очень часто сам поршень, ну, старый, он раскалывается. Ну, это мы покажем вам чуть дальше. Сейчас отправляем блок на гильзовку и уже встретимся с вами, когда будут новые гильзы, новые поршня и кольца. Ну что, народ, блок вернулся. Кому интересно, он гильзуется с верхним упором. Хончик, видите, все. Там уже смазочку механик нанес, маслом промазал. Так что вы не думаете, что это грязь или что-то. Чтобы не заржавел, потому что блок был помыт, продут. И чтобы не было окисления, его человек предварительно смазал маслом.
Так что мы приступаем к сборке двигателя. Думаю, скоро заведем. Ну что, наш блок вернулся из гильзовки. Возвращаемся к сбору нашего спортейджа. Вот они, поршеньки. Вот направление, как они прессуются. Здесь есть особенность. Бывают поршни на стопорах. В нашем случае палец прессуется под нагревом. Ну, то бишь, надо будет нам сейчас с вами разогреть. Вот мы уже подготовили, зажали шатун в тиски. Сейчас нагреем шатун и запрессуем палец и поршень. Давайте посмотрим, как это делается. Ну вот, народ, нагреваем сам шатун. Видите, ацетиленовая горелка. Можете прокомментировать, сказать, что это все плохо. Но технология такая. Нужно будет нагреть, чтобы нам металл, как все, наверное, знали, школу-то 7 классов оканчивали, расширится, и мы сможем вставить палец. Поэтому продолжаем греть и сам момент зафиксируем. Итак, народ, прям все на скорости, пока не остыло. Чик, смотрите, палец вошел, чик, дымочек пошел. Ставили, теперь надо шевелить, да, пока остывает, чтобы не зажало палец. Да, палец, смотрите, встал на место. Все, оно сейчас остынет, ну, в принципе, уже схватилось, никуда он не денется. Так что с таким макаром сейчас запрессуем оставшиеся 4 поршня и подойдем с вами к блоку с ходом. Приступаем к сборке наших поршней. Уже, как видите, мы их пальцы запрессовали, поршня все уже остыли. Будем устанавливать кольца. Итак, в комплекте, ну тут, как и везде, идут 3 кольца, ну условно. Верхняя компрессионная, средняя компрессионная и нижняя маслосъемная. Маслосъемная наборная. Итак, у нас первое, вот оно, колечко, видите, и есть меточка, оно собирается вверх. Вот она, да, небольшая. Второе кольцо у нас чугунное обязательно, и тоже такая же меточка есть, обозначает вверх. Маслосъемные кольца наборные, вы берете внешнее кольцо, вот видите, его сгибаете, куда нагнется домиком. Вот этот домик должен смотреть на пружину. Пружинка, это вот она, само это колечко. Соответственно, вы берете 2 кольца, ну, 2, сжимаете домиком, они должны смотреть друг к дружке. Сейчас мы наберем поршня и будем собирать. Итак, смотрите, вы установили кольца на места и, соответственно, есть, вот видите, прорези. Вот они. Вам нужно условно, мысленно разделить поршень на 3 части, и замки вот эти, так называемые, развести. Они не должны стоять у вас на одной линии. Обычно их, ну, разводят, соответственно, на 3 части. Один замок, любой, неважно, смотрит в эту сторону, один в эту, один в эту. Мы так сделали уже. Соответственно, обратите на это внимание. Ну, народ, смотрите, продолжаем собирать наш блок. Уже установили поршня, мы с вами их собрали, поставили в гильзы. Крутится-то хоть? Давай покажем. Да, вот все легко крутится. Вот, самое нейтральное. Ну да, легко, видите. Вот Давайте расскажу вкратце. Шатуны у нас тянутся с моментом 20 ньютон на метр, и потом ждете там несколько минут и доворачиваете на 90 градусов. Корни тянутся. Начало, первый этап 15, второй этап 30 ньютон-метров, и потом доворачивается на 120 градусов. В принципе, все стандартно, ничего сложного. Сейчас будем продолжать собирать наш мотор. Ну, думаю, в скором времени его поставим. Ну что, ребятушки, продолжаем собирать. Перед установкой масляного насоса наливаем туда чуть-чуть, чтобы он не был сухим. Смотрите, меток здесь никаких нет. Соответственно, ставится цепь в любом положении, насос не имеет меток. Сейчас метки только на верхней цепи, было куча роликов. Давайте уже встретимся. Когда будем притягивать голову, я вам расскажу за моменты. Ну что, ребят, спустя 2 дня мы затолкали нашего малыша на место, и уже завтра с утра мы установим двигатель и вечером отдадим нашему счастливому владельцу. Сейчас пройдем к двигателю, и я вам расскажу о притяжке головки. Заталкиваем не потому что спешим, а сейчас будет ночь впереди, и машинка за ночь нагреется. Сами, кто вот работает, знает, когда с холода ее заталкиваешь, ничего не крутится, все обламывается, пластик, сама машина ледяная, дискомфортно, да и вообще просто по практике никто на холодно не собирает. Поэтому ночью она проведет в тепле, а с утра мы установим с вами двигатель.
Вот у нас, видите, тут все уже выложено, готово. Про цепи не буду вам особо рассказывать, уже было миллион видео, как выставить метки, там все просто. На звездочке здесь есть метка, 2 на распредвалах, цветные звенья на цепях. Ничего там, даже голову не надо забивать, такой, можно сказать, школьный ГРМ. В обратном положении мы соберем сейчас коллектора, все соберем, не буду вас уже тянуть. И завтра, как я уже сказал, с утра мы установим, увидим двигатель уже собранный, тут не особо много осталось и таких нюансов нет. И с вами его поставим и запустим. Ну что, смотрите, уже даже пристегнули головку и коробку, чтобы двигатель был более устойчивый. Напоминаю, зазоры мы промерили еще, когда с вами его разбирали. Мы поменяли маслосъемные колпачки и притерли клапана. Что хотелось бы сказать. При сборке ГБЦ, она всегда, в принципе, на любой машине, болты тянутся от центра к краям, идут крест-накрест. Что хотелось бы сказать. Притягивается голова с определенным усилием. Сперва 35 ньютон на метр, потом примерно 15 минут ждете, доворачиваете 90, опять 15 минут ждете, еще раз 90. Того получается 3 этапа. Кладите распредвалы и притягиваете крышки распредвалов. Они там от 12 до 15 ньютон на метр тянет. Мы тянем 13. Ну что, народ, вчера вечером мы дособирали, а сегодня с утра поставили, завели, вот он прям сейчас работает, извиняюсь, подпростыл. Ну, не стучит он, если вы сравните первые. Цокают форсунки бензиновые, они, ну, на всех корейцах работают так. Что, отдаем машину владельцу счастливому, желаем ему удачи, не ломаться. Так что, народ, если есть проблемы, звоните, постараемся помочь. Всем удачи!